Друзья, всем привет! Уже с утра подхолоднуло. Уже и небо пасмурно сегодня. Побыло тепло почти три недели. Бац опять похолодало. Ну что это за погода такая? Вот вчера мы шашлык успели в последний день тепла замутить на костре у нас, на мангале, друзья. Вот они кушают. Шура ходит. Когда меня ты позовешь, боюсь, тебя я не услышу. Так громко дождь стучит по крыше, все тот же запевала дождь, запевала дождь, запевала дождь. В твоих глазах опять упрек. Как ты меня не понимаешь? Ты что-то там разделяешь. Я, как и прежде, одинок. В песне. Ну, надо заглянуть в гугле, в текст песни этой. Там все слова. Ого, какой ветер. Прохладный сегодня. Слушайте. Еще вчера было еще вчера была буквально жара. А уже подхолоднуло. Я уже шорты вчера надел. Поздно спохватился. Надо было мне раньше их надеть. Друзья, я все в спортивках ходил. Вот они. Сидят возле мамки. О, сирень, смотрите, начала цвести. О, почти расцвела сирень у нас. Смотрите. Вот. Возле дома. Так, красота. Заплачье, а? Уже двое вылупилось, сидят вчера, друзья. Шо вы? О, Карлушкин сын. Махали.
коварная стихия. Нет, ты не для меня, как бабочка огня. Тебя я не миную, не устаю. Сейчас пред тобой ты падший ангел мой, но я люблю другую. Охотница пантера, перед прыжком спокойно. Я, конечно, не буду первый, обнявший стан твой строгий, но ни за что на свете всерьез любить не стану. Ты магнитный дождь, нет, ты не для меня, как бабочка огня. Тебя я не миную, не устаю. Сейчас пред тобой ты падший ангел мой, но я люблю другую. Нет, ты не для меня. Вот они. Ну, сегодня прохладненько, друзья. Уже не жарко, как вчера, позавчера. Вот я в шортах и в куртке. Звезда моя далекая. Прохладный дует. Ириска, вот они. Ириска мерчит. Ирисинья. Шо, рыжий? Так, ну, друзья. Шо тут? Тё. Чё ты? О, Ирискина дочка. Вот эта вот полосатенькая. Точно Ириска в детстве. Массово гуляют все. Шо шипишь? Шура на меня шипит. Зараза. Зараза такая. Так, ну, друзья, буду заканчивать на сегодня. До завтра. Всем огромное спасибо за просмотр. Ставьте лайки обязательно. Все вас это займет пару секунд, а мне важно для продвижения звука. Пишите комментарии, вам не сложно, мне приятно. Кидайте мне донатики на мою карточку Промсвязьбанк. Номер карты прикреплю под роликом в описании, по этой ссылке можете пройти и посмотреть. Всем пока. Нет, ты не для меня, как бабочка огня. Тебя я не миную.